Бажаю здоров'я. Доброго дня! Зі мною чарлі та протитанковий взвод стрілецького батальйону 93-ї бригади Холодний Яр. І як ви розумієте, сьогодні у нас корисне екстремальне відео і стосується вона гранат. То поїхали. Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас 8 гранат різних типів, які є на озброєнні Збройних сил України. Сьогодні ми про них поговоримо, їхні ТТХ, як їх застосовувати, як бросати. Ну, Далі будемо їх кидати, побачити самі різницю. Так, ну, Почнемо спочатку. Класична совєтська F1. Оборонительна граната 600 грамів веса, чугунна рубашка, виходить, 60 грамів взривчатого віщество, в основному тротил. Всі совєтські гранати старі це тротил. смеси на основе трактила, ну и там кое-где пероксилин. Что за нее сказать? Граната оборонительная, бросается из-за укрытия, осколки долетают до 200 метров, ну эффективно до 100. Почему F1? Копия французской гранаты времен Первой Мировой Войны. В советское время ничего не придумали, как спереть, грубо говоря, французскую гранату, сделать на нее запал УЗРГМ. Вот он. Их бывает три типа. УЗРГ, УЗРГМ и УЗРГМ-2. В принципе, ничем не отличаются. Только разные смеси. Там ну, небольшие конструктивные отличия. Так выглядит практически тот же самый все три запала. Что сказать про эту гранату? Граната надежная, эффективная. Лично я ей пользовался в трех видах. Это советская, у меня еще были польские и, по-моему, румынские. Отличаются только цветом. Пробочки бывают разные. Это бакелитовая, бывает черная пластмасса, и попадались еще деревянные. Хорошая граната работает. Следующая наша граната. Э, РГ-42. Ну, как вы понимаете, 42, потому что было принято на вооружение в 42 году. Тот же самый запал у ЗРГМ. Самая простая граната. Штамповалась массово во время войны. Консервная банка. Внутри смотанная перфорированная лента. И опять же тротил. Вес 420 грамм. Э, взрывчатого вещества, по-моему, вот 120 грамм. Хорошая граната. РГД-5. Наша наступательная граната. 310 грамм, 110 грамм ВВ. Дюралевый корпус. Э, запал УЗРГМ. Принято на вооружение, по-моему, в 1954 году. Хорошая, удобная, мне очень нравится, легкая. Всегда с собой таскаю пару штучек таких. Под тот же самый запал. Ну, вот это РГОшка пришла на смену советским старым гранатам. Запал у нее УДЗ. Конструктивно чем отличается этот запал? Это запал имеет в себе еще контактное получается действие. Через 1,3 секунды, когда ты выдернул чеку и отбросил флажок, он становится на взвод, при ударе взрывается. Если он не взорвался от удара, он падает на землю, взрывается, как обычный УЗРГМ, -ХМ, через 3-2-4 секунды. Это, ну, как я по слухам, правда-неправда не знаю, это было связано с тем, что Советский Союз вел войну в Афганистане. Обычные гранаты в горной местности успевали скатиться, не успевали взорваться. Поэтому пришло вот такое чудо. На замену ну, в принципе, ничего не скажу. Слухи про эту гранату разные ходят, что она небезопасная. Ну, бросал, нормально взрывается, хорошая граната. Это оборонительная. 520 грамм. Э, около 100 грамм взрывчатого вещества. Идем дальше. Это у нас аналог РГД-5, болгарский. Отличается только конструктивно. Пластмассовый корпус, там, по-моему, 750 поражающих элементов внутри, уже готовых. И более... Совершенная взрывчатая смесь какая-то. Ну не помню, врать не буду. Это ее запал. Практически то же самое. Дальше. Чудо чешской, как говорится, инженерии. Чехи у нас всегда шли своим путем, даже в Варшавском блоке. ранат РГ4. Один запобижный лента бросается вот так. Снимается пломба, проворачивается кольцо по часовой стрелке, выдергивается такая скоба, держишь в руке, бросаешь. Она тоже контактная. Когда лента размоталась, она от удара взрывается. То есть не надо ждать, пока она долетит, она в что-то ударилась, взорвалась. Хорошая граната. Ну и хрустальная мечта моего детства. М67, американская граната. С такой пан Арнольд Шварценеггер Команда там разносил лиходеев, короче, всяких. Почему круглая? Потому что американцы любители бейсбола. С детства бросают бейсбольный мячик. Вот она, такой самой формы. Надежная, эффективная. Прошла все войны, которые прошли в Соединенные Штаты Америки и их армия. Бросим, сегодня увидим. Так, на заключение РКГ-3. Противотанковая аккумулятивная граната советская. По-моему, 50. 52-й год на вооружение взято. Инерционный взрыватель. 4 запобижника, парашютик. Бросается против бронетехники. пробиваемость по-моему, 150 мм при угле встречи 30 градусов. Ну и чем больше угол, тем больше бронепробиваемость. Очень хорошая граната. Показала свою эффективность в Чечне. Чеченские ребята жгли «Москалив». Грозно, такими гранатами скрізь брошали на техніку. Ну і в Іракі американцям теж від цього досталось. Ну, как би, все. Далі все покажемо, розкажемо, як будемо бросати. Ну, а зараз ми переходимо до практики і ви побачите, як яка граната взривається і як її кидають. То не перемикаємось, їдемо далі. Ми вже на вогневому рубежі, то варвар ти готовий. Завжди. Готовий. Поїхали. Заработаем, ребята, гранату F1. Вручаем запал. Есть. Разжимаем усики. Граната! Зараз будем метать гранату РГО-1. Запал уже вкрученный. Разжимаем Усики Граната! Граната РГ-42. Так, вытягиваем усики. Все, до бою готовый. Гранат. КРГД. снимаем этот так. гранату взрывателя. Взрыватель. Граната накрутится на взрыватель. Отпускаюсь. Так, а как же они запускаются? Сейчас... Зафиксировано? Да. Граната! Граната рд 5 осколочная. надо. М-67. Ага. Высосали комбайнеры. Ага. Граната! РГ-4. словаки, Чехословакия, точнее. Все. Раната! Она контактная. Открываем запал, накручиваем ручку. ЧК да. замахнулся, она взвелась. Бросил. Так бы вот сразу бросал пошли, если бы держать. Сразу чеку держишь и бросаешь? Нет, выдернул чеку, замахнулся, она взводится. Резко так замахнулся и бросил вперед. Понял? Или да, мне все? Танковая граната РД. РКГ3. РКГ3. То так пройшли тренування по киданню гранат. Вісім видів ми кинули. Гадаю, вам було цікаво. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон.